Аммиачная краска или безаммиачная? Это просто какой-то... Вы курица, и вас надо непременно ободрать. Очень злободневный вопрос, можно ли окрашивать мокрые волосы. Восстановить можно вот такие волосы? Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к биозавивке? Господи! Hi everyone, с вами Ева Лорман. Итак, сегодняшнее видео, как всегда, интересное, познавательное, много нового я вам покажу, расскажу. Отвечу на многие ваши вопросы, поэтому смотрите ролик до конца. И как всегда, на ваши вопросы я оперативно отвечаю в первый час после выхода нового видео. Поэтому подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Стараюсь выпускать по новому графику 3 раза в неделю или 4 даже раза в неделю. Поэтому следите за выпусками. Курсы, книги, консультации, ссылка в описании и под видео. Я знаю, что мне уже нужно краситься, я скоро это буду делать. Итак, let's go-шки, друзья. Посмотрите, какой громадный канал. Столько подписчиков, абсолютно ни одной накрутки. То есть это все живые люди. И комментарии, которые я постоянно на некоторые ролики просто валом идут одни и те же комментарии. Уродуют в салоне красоты, они специально отучиваются для того, чтобы мстить. Руки им бы всем бы поотрывать. Вот такого добра в комментариях просто невероятное, огромное количество. Их настолько много. Я вообще не думала про масштабы бедствия в парикмахерском искусстве. Когда я это все читаю, я все время задаюсь вопросом. На самом деле, неужели не осталось вообще нормальных, хороших мастеров, где бы человек сказал: да, я пришла, душой отдохнула. Куда делись эти наши мастера, которые в целом считаются самыми лучшими по всему миру? Потому что я столько поездила, посмотрела. Я вам скажу, что творится где-то там, это уму просто непостижимо. Итак, хочу вам показать, почему вас чаще всего стригут, как будто вы курица, и вас надо непременно ободрать. А это они так учатся в школе, косметологии. У них, кстати, нет такого понятия учиться на парикмахера, там типа хайрдрессер. У них косметологические курсы 2 года длятся. Что это за учеба такая? Убить волосы – это действительно первостепенная задача. И благодаря развитию интернета мы это все наблюдаем просто воочию. И что мы хотим потом от этих учеников получить в салоне? Знаете, эта учеба называется так: знай, если ты упадешь, я всегда буду рядом. Твой асфальт. Вот такие очень милые, популярнейшие ролики, которые набирают огромное количество просмотров, особенно в ТикТоках. Шикарные, густющие, волнистые волосы. Делают очень короткую стрижку, и начинается вот эта вот термоядерная филировка. Это просто какой-то трындец. Да, такая милота получилась, очень круто. Получилась стрижка пикси, дальше блонд. Наносится сразу весь состав на все волосы, никаких отступов от корней не происходит. Итоговый цвет волос, конечно, получился довольно симпатичный. Замечательно, просто замечательно. А знаете, почему большинство вот таких вот мастеров снимают все это в Инстаграм, в запрещенной соцсети, а также в ТикТоке? Дело все в том, что на Ютубе ведь нет таких фильтров, которые есть вот в этих соцсетях. А что дают нам фильтры? Фильтры полностью решают многие вопросы. Даже если ты там супер накосячил, запросто можно фильтром все это замазать, замазолить, убрать. Будет все прекрасно. На фотографии, даже в видео будет все хорошо. А вот как в реальности это будет полный трындец. Вот что я сейчас наблюдаю на данной модели. Во-первых, это стрижка, которая сделана совершенно не по типу волос. Она домой придет, голову помоет, у нее будет просто вот такой ватообразный одуван. Почему ватообразный? Потому что просто капец, как спалили волосы. И эту вату видно на влажных волосах. Ну а следующий кадр — идеальное, абсолютно равномерное полотно, которое можно добиться на той базе, которую показали, только при помощи фильтров. Но потом, когда эта девушка придет в себя, опомнится, помоет голову, и получится просто клоун-осисяй. И вот эта вся радость и счастье, которую пытаются нам преподнести как супер-мега-профессионализм, да здесь на каждом шагу сделана куча ошибок. Для видео, для какого-то вау-эффекта такое, может быть, и подойдет. Но
Мы для чего вообще смотрим видео? Для того, чтобы повторить на себе, например, или там прийти мастеру сказать, я хочу то же самое. Мастер, видя это, он, конечно же, именно так и поступает. И в итоге вы получаете именно вот это. Домой вы приходите, моете голову, без шапки уже не выйти. Как итог, мастера, насмотревшись, именно неопытные, то есть опытные, конечно, на такую хрень не пойдут, потому что все знают, чем закончится вот эта вся история. Я думаю, что большинство моих подписчиков попали в руки именно к таким мастерам, которые насмотрятся вот этой дичи и вытворяют на волосах вообще какой-то срам. Поэтому вот, друзья мои, откуда источник. Вы понимаете, откуда источник? Мастера смотрят такие видео, они это принимают как руководство к действию. И в итоге чем это все заканчивается? Вашими ушатанными в дым просто волосами. Это, знаете, валидол, валидол. Если где-то не доучились, то в основном все учатся потом в интернете. Или вообще самоучки. Между прочим, огромное количество мастеров, я так полагаю, что сейчас реально самоучки. И получается, голова настолько засирается этим мусором, что в голове не остается и места для здравого смысла. Вот вам следующее зрелище. Talk about a hot hairdo. This is insane. This stylist's sweet creations are on fire, literally. Вот понимаете, это все шоу. Шоу мозгу он называется. Не, а где техника безопасности? А если бы у нее все волосы загорелись на голове? Вот знаете, честно, не смешно. Совсем. Был недавно коммент на эту тему. Как вы относитесь к стрижке волос огнем? А это выражение лица. Властью, данной мне Инстаграмом, объявляю себя Жан-Клод Ван Даммом. Это моя кровать, это моя подушка. Подушка называется Beauty Sleep Omnia. Это бьюти-подушка для сна против морщин и еще кое-чего. Я вам дальше расскажу. О ней огромное количество уже видео в интернете, отзывов. Этой подушкой я пользуюсь довольно давно. Эта подушка ортопедическая с 3D-формой, и она зарегистрирована Росздравнадзором, а это говорит о ее безопасности и качестве. Она в своей собственной наволочке. Это фирменная наволочка, специально сделана для этой подушки. Материал наволочки 100% тенцель. Это 100% натуральный материал из волокон эвкалипта. Это экологически чистая ткань, обладает бактериостатическими свойствами и подходит людям с чувствительной кожей. Кстати, в хлопковой наволочке могут жить более 3 миллионов бактерий. Сам материал подушки – это адаптивная пена с эффектом памяти. Также эта подушка прошла клинические испытания, где была доказана ее эффективность. По результатам исследований в дерматологической клинике в Испании 82% оцененных морщин сократились в длине. Морщины респондентов уменьшились в длине до 67% в течение 3 месяцев. У нее с одной стороны валик пониже, с другой повыше. И надо ложиться в сторону, где валик пониже. Почему против морщин? У нее вот здесь есть вот такие специальные боковые выемки для лица. То есть, если мы спим на боку, это вот так выглядит, лицо не приминается, то есть в течение сна лицо висит, нету приминания тканей. Чего не скажешь, конечно же, про сон на обычной подушке. Следующая особенность у нее вот здесь по центру выемка для головы. То есть ты когда лежишь, у тебя валик находится прям под шеей, а голова находится в падине. И в итоге, как бы ты там не поворачивался, спал, ты теоретически попадаешь все время на эти выемки. И еще один момент. Я в основном спала на животе раньше, пока уже не начала действительно наблюдать за собой то, что появляются носогубные складки, и я пыталась себя заставлять спать на спине. Но мне это невозможно было сделать, поэтому основное мое положение – это сон на боку. И когда спишь на боку, а особенно если спишь на животе, ты просто встаешь утром как колобок. Ну и плюс еще отечность под глазами, и вторые подбородки. И сам факт сна именно на животе, он усугубляет это все однозначно. В общем, моя была задача научиться спать на спине. Сколько бы я ни пыталась научиться спать на спине, на каких-то других подушках, у меня это не получалось делать. Но самое главное, что она для меня сделала, эта подушка, в качестве даже моего здоровья, потому что у меня шейная грыжа, и она неоперабельная. Все врачи, если будет волновать, вот тогда, прям вот уже прям совсем будет волновать, вот тогда и приходите. Из-за этой грыжи
же у меня онемение, когда я нахожусь постоянно в одном положении, у меня онемение рук бывает такое. На этой подушке, во-первых, я научилась спать на спине. Я читала комменты про нее, многие люди действительно так и пишут. Я ложусь сразу уже на спину, вот так, и сплю. У меня перестали неметь руки. По высоте она меня абсолютно полностью устраивает. Я, кстати говоря, бывает убираю полностью подушку ночью. Потом все равно ищу. Я чувствую, что как бы я устала, что ли. И нахожу ее. И такая, Последние, например, лет 10, когда у меня появилась грыжа, я как раз-таки и сплю на ортопедических подушках. А вот что касается именно этой подушки, то только эта подушка меня заставила спать на спине. Я каким-то утром просыпаюсь, и я понимаю, что я лежу на спине. Я очень ей благодарна вот этой подушке. Вот почему я решила ее прорекламировать. Пишут люди, что они с собой ее в поездку берут. Вот он такой человек. Поэтому от меня именно такой отзыв. И если есть такая возможность, то у кого есть вопросы, проблемы, можно попробовать эту подушку. Как за ней ухаживать? Я лично за ней никак не ухаживаю. Снимаю наволочку, стираю ее и одеваю. Все. Еще и наволочка антибактериальная. И она съемная. Можно приобрести ее отдельно. В общем, подушка антистарушка. А что, подтяжка лица стоит... Ссылка, где ее приобрести, в описании под видео. И по промокоду LORMAN вы получаете скидку 7% на всю продукцию, которая представлена на сайте у бренда. И это на данный момент самая большая скидка. И как обещала, ответы на ваши вопросы. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к биозавивке? Стоит ли ее делать? Если да, то кому? Биозавивка – это абсолютно обычная химическая завивка, только не такой сильный состав. Поэтому она так и называется – биозавивка. То есть это химия. И она делается чаще всего для придания объема и для легкости укладки. Например, у вас волосы очень тяжело поддаются укладке, а вы любите объем, начесы и все такое, накрутку любите. То есть есть волосы, которые накрути на самую высокую температуру, они тут же раскрутятся через 10-15 минут прямо у вас на глазах. Вот таким людям желательно сделать биозавивку для того, чтобы создать более пористую структуру волос, для того, чтобы они хорошо держали укладку. Так вот, какие особенности при биозавивке? Особенность первая. Ее нельзя делать на сильно поврежденные волосы, обесцвеченные, как правило. Потому что также очень много комментариев мне прилетает на эту тему. Господи, химию делать на обесцвеченные волосы, и человек пишет, что у нее просто все волосы отвалились дома в течение первого мытья головы. Восстановить можно вот такие волосы, то есть те, которые уже прошли огонь, воду, медные трубы, обесцвечивание и химическую завивку. Если они уже отваливаются, вы их не восстановите ничем. Просто не вариант. То есть они порваны. Структура волоса полностью порвана. Она, может быть, держится на каких-то там сопельках, но настолько незначительных. Вот эти все остаточные явления, то есть они сегодня не отвалятся, но завтра точно отвалятся, и в течение примерно недели-две они отвалятся окончательно. Если вы идете на химическую завивку, в первую очередь поинтересуйтесь у своего мастера, она вообще ее когда-нибудь делала, она понимает, что ее нельзя делать на осветленные или обесцвеченные волосы. Вот эти все вопросы выясняйте, и также сделайте тест прядь, чтобы убедились вы сами, что с вашими волосами будет все нормально. Поэтому я к ней хорошо отношусь с точки зрения, если вы попадаете в руки хорошего мастера. Аммиачная краска или безаммиачная. Я уже выпускала на эту тему ролики неоднократно, и большие, и маленькие, и средненькие. На первом месте для меня однозначно аммиачная краска, на втором безаммиачная, на третьем кислотные краски. Тонирующие составы — это вообще не краски, и сюда их нельзя вообще вписывать. То есть по степени повреждения, благодаря моему опыту, большому опыту, 60 тысяч примерно моделей и моих клиентов, я могу точно вам сказать, на первом месте по безопасности аммиачная краска, а безаммиачная на втором. В аммиачной краске аммиак в течение всего времени выдержки улетучивается с головы, а в безаммиачной не улетучивается. Аммиачную можно держать долго, безаммиачную немного. Аммиачная запросто и окрасит, и осветлит, а безаммиачная не осветляет, окрашивает. У людей сложилось абсолютно неправильное представление о безаммиачном красителе. Поэтому, если вы ищете варенье для волос, то это точно не безаммиачный краситель.
Следующий очень популярный вопрос: чем отличается эмульгация от окрашивания? Вот тем она и отличается, что эмульгация делается уже составом, из которого улетучился аммиак. Поэтому, когда мы делаем эмульгацию, мы обязательно ее делаем на влажные волосы, и это уже безопасно, потому что там нет аммиака. Очень злободневный вопрос: можно ли окрашивать мокрые волосы? Опять эти вороны сейчас налетят и начнут меня устраивать срач в комментариях, потому что я скажу, что нет. Мокрые волосы окрашивать нельзя. Ни аммиачным, ни безаммиачным красителем. А что касается, например, кислотного красителя, я должна вам сказать, есть также уже статьи, всякие различные мнения ведущих технологов. Они утверждают, что кислотными красителями краситься каждый месяц нельзя. Самое интересное, что я наблюдаю, клиенты совершенно согласны. Многие очень попали уже в руки таких мастеров, которые делали окрашивание им на мокрые волосы. Пишут свои комментарии на этот счет, что волосы отваливаются. Я сама это видела, на себе испытывала, что происходит с волосами. То есть вот это опять же, вернемся, откуда это все берется. Это из вот этих шоу Мадгон, где на мокрые волосы наносят какой-то состав. У всех переключается, что это состав однозначно просто окраситель. Но не у многих срабатывает мозга, потому что далеко не все колористы. Это вообще может быть не краситель. Понимаете, в чем дело? Разницу. То есть, если ты не врубаешься, если формулу еще не дают, то ты просто думай, что это аммиачная краска. Просто льется вот так на мокрые волосы в мойке. И все. Вот откуда берется вот эта ересь. Чем больше я выпускаю такие видео, тем больше я вижу отклик от обычных людей, которые попадают в руки к таким мастерам. А также я вижу непрекращающиеся комментарии, которые мне рассказывают, что в краске находится тоже вода, в оксиде находится вода. Вообще, вы что, не знаете, что там везде вода? Как будто из одного инкубатора. Я эту информацию вывела для того, чтобы научить мастеров так не делать. Так просто нельзя делать, и все. Чтобы помочь вам, простым людям, которые в этом вообще ничего не понимают, но попадают. Потому как отвалившиеся волосы — это крайне печальная история. Если окрашивание на 9% оксиде, безопасно ли делать эмульгацию? Это так не работает. Эмульгация делается только на 1,5% оксиде, идеальнее всего на 3% оксиде и максимум на 6%. На 9% оксиде сгорают пигменты красителя и бессмысленно. Вы цвет оттуда не вытянете. Потому что задача 9% оксида — это только осветление. Там никогда не бывает добавления еще какого-то цвета. А почему не происходит там проявление цвета? Потому что в этом высоком оксиде они также осветляются, как и волосы. На сегодня все. Подписывайтесь также на мои соцсети. Я сейчас там начинаю активно появляться. Мои соцсети, ссылка также под видео. Благодарю вас всех за потрясающие комментарии. Надеюсь, ролик был для вас полезный. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы получать новые уведомления. А я на этом канале снимаю ролики для вас и показываю все тонкости работы мастера индустрии красоты. Bye-bye, everyone! С вами была Ева Лорман. И до встречи в новых видео. Эй, народ, не скупись, лайк поставь, подпишись, колокольчик тут же жми, делись со всеми, не томи, хватит даме танцевать, пора идти видос снимать.